Тухло все. Посадь можно. Я не хочу. Смотрите, это нам нужда. Главное, что палка целая. Да. Надо ее на асфальт, что ли. На асфальте, А да. где сами-то ракеты? Пусть на асфальте горит. В небе? Нет, ну ты жопа где-то рядом, где? Вон там. Шо горело, хлопцы? Ну вот мусорок можно сжечь. Локальный костерок. Я пока по берегу шарик, блядь, тестовый захуячу. Давай, а мы тут погреем. Сгорела наша установка, да? Да, мы уж тут костерочек решили. Надо Нелегальный. скотч надо примотать. Скотч я давал Андрюхе, Андрюх! Что скотч? А я тебе скотч давал, помнишь? Вот его делал. Ну вот. Давай примотаем эту, которая... Да, такой черенок, блядь, на голову кому-нибудь свалится, конечно. О, От чего? о. Подожди, а это же стартовая установка, блядь. Отламываю вот эту хуйню. Ну, а вот мы про что? А может не отламывать, зачем? Ну, вот так ламывать, понял? Сейчас мы примотаем и все. Давай, да. 2 раза нам послужит. А где палка? Может, его воткнуть надо? Держи. Не, мы сейчас сначала примотаем. Все вот хорошо. Такой костерок.